Главное обвинение к админу Камикадзе Арсению Яценика – отсутствие реформ за 9 месяцев работы. И тот, кто очолюет кабинет министров Камикадзе, они не идут на президентский выбор. Война на Донбассе, нестабильная ситуация с гривной. Газовые войны с РФ, нехватка угля на ТЭЦ и захлебнувшаяся иллюстрация чиновников. Вот неполный список проблем, с которыми не разобралось правительство. Тепер появився шанси справить ситуацію в новий кабмін назначений троє іноземців, котрим президент Порошенко вже дав українське гражданство, або розширити коло осіб, яким президент України може надавати українське громадянство, причому в прискореному режимі. Зачем в кабмин назначили иностранцев? Какие изменения они принесут Украине? И не является ли их назначение попыткой создать видимость реформ? Смотрите далее в секретных материалах. Еще вчера об этих людях не знали украинцы. Сегодня они стали министрами и отвечают за самые важные участки экономики. Тарас Березовец сравнивает иностранцев в кабмине с легионерами в спорте на 70-80% основного состава ведущих команд английских, испанских составляют легионеры, да, люди из других чемпионатов, с другим гражданством. Почему? Потому что это правильно привлекать специалистов из других стран, если их квалификация выше, чем своих собственных. И добавляет, лишь бы специалисты они были высокого уровня. Государство – это большая корпорация. Если мы используем то, того, что транснациональная корпорация, они не смотрят в паспорт гражданина, они смотрят в его резюме. Если этот специалист высочайший уровня, неважно, из какой страны мира он приехал. Назначение иностранцев украинскими министрами вызвало бурю эмоций. Кто-то яро их поддерживает. Назначение иностранцев – это не панацея. Нельзя сказать, что все будет классно. Но, по крайней мере, Украина сейчас находится в такой тяжелой экономической ситуации, когда такой эксперимент допустим. Вот. И я, в принципе, я считаю, что это, это нормально, это правильно. А кто-то остался недоволен таким решением. В Украине много гидных людей, которые могут представлять Украину в городе. Я думаю, что это доречно в этот момент. Но Сергей Высоцкий утверждает, новые люди в Кабмине не должны были стать неожиданностью. По крайней мере, для нардепов, так как всех кандидатов заранее представляли парламентариям. Это все было обсуждено уже. Все были знакомы. Каждая фракция могла вносить свои предложения в Кадмин. Если там некоторые наши коллеги по коалиции вначале эти предложения не внесли, а им предложили. Вот. Ушли от этого кадмина, ну и потом ну, какой-то скандал начинают устраивать, ну, извините. Одной из причин назначения иностранцев министрами является борьба с коррупцией. И якобы они еще не успели стать марионетками тех или иных политических сил и не были пойманы на отмывании денег. Тому величезний плюс, що приходять люди фактично із готовими рецептами боротьби з корупцією, із готовим баченням реформи на пострадянському просторі приблизно з, з однаковими проблемами. І за цими лекалами ми справді за кілька років можемо провести кілька успішних реформ. Наталія Єрецька, яка недавно управляла сотнями мільйонів доларів американських інвесторів, стала міністром фінансів. Тепер обіцяє жорстку економію. В нас всех есть щоб чтобы сократить вытраты, насколько мы сможем. Она знает про ненужные расходы не понаслышке. В середине 90-х Наталья Ересько начала заниматься инвестициями. Она находила интересные бизнес-проекты, покупала их вместе с партнерами, развивала и перепродавала. Некоторые проекты оказались провальными, но в большинстве случаев проекты Ересько становились на ноги. И теперь узнаваемые успешны. Она продала сеть ресторанов «Швыдко». Киевскому олигарху Льву Парцхаладзе. в Кондитерскую компанию АВК Донецкому депутату регионалу Владимиру Авраменко. «Мы все иметь одни ценности, одни бачения, одни цели в нашей работе в министерстве». И телеканал «МТВ» Валерию Хорошковскому. Только на этой сделке Ереська заработала 5 миллионов долларов. Повечевает у нас обетыск. Интересный факт. До того, как заняться бизнесом, Наталья Ереська работала экономистом в посольстве США в Украине. Смотря счет Госдепа за нашими финансами, это скорее большой плюс, чем минус. Это будет контролер, чтобы не воровали. Следующий на в з Кабміні міністр економічного Айварас Абрамовичус. Абрамовічус. Мільянери Сталіна, інвестируючи в Україну 500 мільйонів доларів, я думаю, що це лише плюс, якщо людина заробила, заробила чесно свої мільярди, тобто це лише підтверджує те, що він є гарним якісним менеджером, який вміє заробляти гроші для себе. Тобто, відповідно, він вміє налагодити успішну систему на рівні української держави. Свои капиталы литовец также заработал на развитии бизнес-проектов. Люди Абрамовичуса создали сеть супермаркетов новая линия, которая затем купила Чита Гирек. Такого розведку пути я научил. Еще одна удачная сделка фонда Абрамовичуса инвестиции в энергетику. Он раньше других понял, какие прибыли сулит продажа электроэнергии населению и на экспорт. Он не связан с дружными и коррупционными отношениями из украинской и с украинским бизнесом. Коррумпированность украинской власти Абрамовичус называл главной причиной провала инвестиций в Виннифрут. Теперь же он, как украинский министр экономики, имеет все шансы ее побороть. Вопрос только в том, сумеет ли. Павел Шеремета, бывший министр экономического развития, не смог побороть систему, ушел в отставку. Людей нужно завтрашних, как можно больше. а не вчерашних. Потому что вчерашние люди не завтрашнюю систему. Украинским министром здравоохранения стал Александр Квиташвили. В Грузии он проводил реформу медицины. Я работаю в системе здравоохранения уже 15 лет. Все эти реформы, которые проходили в Грузии начиная с 1996 -го года, в принципе, они шли э, под или моим руководством, или моим участием. Результаты его работы действительно поражают. Так выглядят современные больницы в Грузии. Но большинство клиник в его стране платные. Правда, лечение обычно оплачивается по страховке, которую гражданам покупает работодатель. Подобные больницы в Украине диковинка, а медицинское страхование у нас выглядит еще более фантастичнее. Но новый министр обещает сломать совковую систему медицины в Украине. Самое главное, что необходимо, необходимо сломать вот ту совковую систему, которая существует сегодня в Украине. То есть большое количество коммерций, неэффективный менеджмент и, соответственно, неэффективное лечение. Вот только у себя в Грузии Квитошвили на реформы потратил 15 лет. Если столько времени у него в Украине, большой вопрос. Эксперты уверены, что у нового Кабмина не будет и полгода, если министры-легионеры не начнут действовать сразу. Они вынуждены будут начать реформы. Если они не начнут реформы, этого правительства не будет. Ну, а... И это будет давление, с одной стороны, общества и парламента, в, в кольционном соглашении записано проведение реформ. Да. Не будет реформы, это правительство уйдет. Еще одна проблема, на которую пока нет однозначного ответа допуск иностранных министров государственной тайне. Во-первых, это закон о государственной службе. Во-вторых, это закон о допуске к государственной тайне. Почему? Потому что необходимо мало того, чтобы быть украинским гражданином момент на назначения. По допуске о гостайне необходимо пройти проверку. К тому же, как говорит политолог, проблемой могут послужить родственники министров, живущие за границей. А там одна из проверок – это наличие родственников за границей. А у них все родственники живут за границей. Плюс пятилетний ценз проживания в Украине должен быть. Его опять же нет. Поэтому придется менять несколько законов конкретно под потребности этих людей. Впрочем, как говорит народный депутат Высоцкий, все эти коллизии уже решены. А вопрос относительно иностранных людей, попавших в обмен. Смотрите, давайте так. Они граждане Украины. Они, они, конечно. Они приняли украинское гражданство. Одна из возможных причин появления новых людей в Кабмине президент и премьер не смогли договориться. Если президент не соглашался на Ставленников премьера А премьер соответственно не хотел допустить Ставленников президента И как Соломоново решение, компромиссная кандидатура Было решено назначить не нашим, не вашим Давайте назначим иностранцам Этот компромисс создал прецедент в Украине Из-за чего Рада даже собирается Менять некоторые законы Плюс пятилетний ценз проживания в Украине должен быть, его опять же нет, поэтому придется менять несколько законов конкретно под потребности этих людей. Кроме того, Петр Порошенко подарил Ересь как и Абрамовичу украинское гражданство, о чем простому народу он поспешил сообщить в Твиттере. Теперь Квиташвили и Абрамовичус больше не имеют права называться гражданами ЕС, согласно грузинскому и литовскому законодательству. А у госпожи Ерейска пока есть американский паспорт. Но на недавнем брифинге она отметила, что также решает этот вопрос соответствующими органами США. Они Просто в том, откажутся ли они от своего первичного. Они уже подали заявку. Они уже отказываются. Отказ от гражданства хороший стимул проявить себя и добиться реальных изменений в государственной машине, потому что возвращаться министрам уже некуда. Мы назначаем людей, которые с Украиной не связаны, которые являются профессионалами в своей сфере. Ну, дай бог, чтобы у них все получилось.